Сегодняшнее совещание в администрации Ставрополя было проведено в рекордно короткие сроки. Менее чем за полчаса успели обсудить немало вопросов. Вначале обозначили актуальную для жителей Ставрополя тему коммунальных платежей. В феврале по сравнению с предыдущим месяцем произойдет снижение тарифов. Водоканал берет издержки на себя, а теплосеть увеличила сумму по самому минимуму. Квитанции для населения повышение произойдет в среднем на рубль 20 для каждой квартиры. Андрей Джадоев дал указание подробно донести до населения все изменения. Затем на планерке коснулись темы проведения мероприятий. Что касается крещения, здесь все службы оказались, что называется, на высоте. Ну а поскольку мероприятие год от года проходит все масштабнее, то в перспективе у муниципалитета появится задача благоустройства мест массовых купаний. Далее по графику обсудили 21 января, когда в Краевом центре проведут митинг освобождения Ставрополя от немецких захватчиков. 22-го в городе ждут с проверкой генерального прокурора страны. А уже в пятницу готовятся к событию российского и даже мирового масштаба – эстафете Олимпийского огня.